Варим сварочным инвертором Strad 160 КС. Зазор 2 мм, электрод 2,5 мм. Гудит, но варит. Начинаем варить. Отобью, посмотрим, что получилось. Ну вот, что получилось. Где-то отсюда я начал, пока электрод разогрелся. Вот такой шов отсвечивает. Посмотрим, что внутри. Вот тут я где-то начал. Ну, что-то внутри тут сварилось. Ну, в общем, как-то так. Гудит, конечно, здорово, но, говорят, такая схемотехника. Не знаю, так это или нет. Но варит, в принципе, мягко. Вот. Такие амперы. Вот отсюда он начинает более-менее устойчиво варить. Это где-то 75 ампер. 70-75. Ну так аппарат неплохой. Варить можно. И вот я вскрыл Strad 160 КС. Вот это его начинка. Огромный радиатор.
такие элементы. Четыре вентилятора. Здесь 2. И тут 2. Это дроссель. Теперь смотрите, как он включается. Включаю. То есть включается с задержкой. Наверное, секунд 5 проходит. А теперь смотрите прикол. Когда я варил, вы слышали, как он гудел. А теперь я буду немножко поварю без кожуха. Молчит. Без кожуха молчит. Сейчас просто одену его. Начинаю варить. То есть как только кожух надеваю, он начинает гудеть. А если я его притяну, так он вообще гудит. Ну вы слышали. Вот такой прикол. Что-то может внутри так действовать на кожух. Не знаю, может касается там что-то. Но дуга просто отличная. Когда это гудеж не слышен, слышно только как шипит дуга. Вот такой прикол. Надо разобраться, почему он с кожухом гудит. Варит хорошо.